Так, ну что, друзья, вот смеситель Олисан. Олива в своей системе приобретен. Есть две проблемы сейчас. Заменили смеситель. То есть проблема номер один. Гад. Шумит конкретно. И причем не только у меня, у соседей примерно такая же ситуация. И плюс плохо не получается особо отрегулировать холод, горячо. Поэтому попробуем реализовать это вот с помощью такой радиаторная арматура. Это настроечный балансировочный кран для радиаторов отопления. Попробуем смонтировать через него, прижать проток и таким образом устранить шум. И, соответственно, чтобы можно было настройку картриджа производить температуру комфортной. Здорово, чтобы было. Ну что, друзья, вот краники смонтированы вон два. Горячая, холодная. Но итого какое? Холодная тихонечко. Горячая, ну, в целом почти тихонечко. А вот смешанная все равно дает о себе знать. То есть регулировочка поддавливания не дает того эффекта, на который было рассчитано. Поэтому вот вынужден сказать, что, по всей видимости, вот здесь вот проблема смесителя. Смеситель абсолютно новый.